Вітаю вас в сьогоднішньому випуску програми Пілігрим поговоримо про високе, а саме про гори, походи та тих наших земляків, котрі прославили наш край. У гори можна ходити будь-якої пори року: влітку і взимку, ранньою весною та пізньою осінню, чи то збирати ягоди, трави чи квіти, чи купатись у гірській річці, з'їжджати на лижах вниз, чи дертися по скелях вгору, обирати цей шлях вам. Черкаська обласна федерація альпінізму та скелелазіння це об'єднання спортсменів, які підкорюють вершини, та їх учнів, які вчаться почуватися вільно навіть серед крутих кам'яних схилів. Альпінізм це вид спорту, що основною метою ставить сходження на природні та штучні скелі та стіни, зокрема на гірські вершини. Як правило, Технічна частина маршруту від сотень метрів до декількох кілометрів. Сходження в залежності від складності і протяжності маршруту може тривати від декількох годин до декількох днів, тижнів і навіть місяців. Про самі природні стихії говорили з президентом Федерації альпінізму В'ячеславом Полежайко. Ну, ближайше це Карпати. Это вот самый популярный горный район у нас. Ближайшие, значит, горнолыжные курорты всевозможные, разного уровня людей для людей с разным достатком, так сказать. Вот это вот, пожалуй, наверное, единственный вот район, куда вот можно ездить зимой. Можно ездить в Крым, но ну, там уже. снега там не так много, а все-таки зима – це налічє більшого количества снігу. В Криму, як правило, на жному берегу, там якщо випадає, то лежит недовго. То недовго. и, соответственно, гарнолежний курорты там разити достаточно слабо. Хоча Черкаська область знаходиться у лісостеповій зоні, у нас теж можна знайти гори і для тренувань, і для відпочинку. про Черкащину что сказать. Если говорить о таких вот о спортивных объектах, которые интересны нам, то это район горного Тикича. Путский каньон, там скалазные дорожки, то есть туда люди, в принципе, и зимой ездят. Вот. Горнолыжный курорт, опять же такие водяники, различные туристические маршруты, по холодному яру. То есть все это как бы возможно, лесная зона. В пределах Черкас это вот Машногорье. Теж прекрасніший район. есть тобто мы иногда там пару лет назад. Ми там тестували свої організми і своє когда вот были морози там сильные, до там мінус 30, по-моєму. Там от в году. Вот мы ми, как бы, ходили в машнагорі. Які гори обрати, та яка необхідна попередня підготовка залежить від мети вашої поїздки. В зависимости от того, какую цель перед собой человек ставит. Если человек хочет просто приехать отдохнуть, покататься, там, как бы, такой пассивный, скажем так, отдых, то это водяники. То есть, где можно покататься, где можно просто вот как бы отдохнуть. Если просто прогуляться пешочком, можно вот, на горе, можно там, в холодный яр. Вот это вот пешеходные такие маршруты. Можно там на скитурных лыжах. Это вот как бы специальные лыжи для зимнего туризма. Вот. Если э, включается в цель какая-то спортивная часть, то в Черкасах ну вот, Бутский каньон, пожалуйста. Но это как бы только скалолазание. Вот. К сожалению, в пределах Черкас больших гор нет. Поэтому за большими горами мы ездим. Ближайшее место – это Карпаты». Якою б не була ваша мета, туристична чи спортивна, враховуйте, що у березні в горах ще зима, тому і підготовка повинна бути серйозною. Що врахувати та що неодмінно взяти з собою поради від практиків? У словах зими прежде всего, це температура, то есть морози, непогода, то есть, звісно, це очень, скажімо так, перечень подготовительных мероприятий к поездке увеличивается в разы по сравнению там, с летними выездами. Это, естественно, очень серьезная подготовка по одежде. То есть, если мы там летом берем одно количество там, пар там, тех же самых носков, вот, то зимой это увеличивается в 2-3 раза. В зависимости, опять же -таки, от качества снаряжения и одежды. Вот. По подготовке, если говорить об альпинизме, то это цикл, тренировочный цикл. Люди проходят у нас начиная с начала учебного года, с сентября, вот, ребята приходят, ученики. И затем уже мы готовим к тому, чтобы зимой вот поехать в Карпаты. Ну, так якби технічна підготовка вже по роботі соснареження, со спеціально. Тож, якщо ви хочете бути альпіністом чи просто почуватися у горах безпечно, завчасної підготовки не оминеш. У Черкасах на скеледромі щодня людяно. Тут готуються до зустрічі з горами. Скільки ти занять вже був? Багато? Да. А що ти вже вмієш? Я вмію вже влазить. Да? Да. А навіщо тобі це вміти? Ну, Я хочу. É vou falar que a minha loja de Ми що рано чи пізно кожен мріє покорити якісь вершини, чи то справжні, чи метафорично. І е, перш ніж відправлятися в похід, потрібно добре підготуватися. Саме тут це відбувається. Скажіть, будь ласка, чи треба довго готуватися для того, щоб взяти вже справжні гори? Насправді цей процес по суті діла довгий, і уже в від того, як чоловік себе проявляє в навиках, ми вже приймаємо рішення: можна брати чоловіка в гориліні. Ну, прежде всего это курс там, теоретических занятий, там, практических, занятий специальной подготовки на стенде. Ну, в нашей практике есть такие случаи, что люди через два месяца ехали в горы. Но ну, опять же -таки, на учебно-тренировочные сборы, где мы тоже обучаем людей и водим по самым простым маршрутам. Якщо вот. говорити о більш сложных спортивных восхождениях, то на підготовку постоянный процесс, Це вічний альпініст, совершенствуется всегда. Так чи інакше вдосконалюватися хоче кожен. І скажіть, будь ласка, для кого це реально і як можна прийти і спробувати себе на цьому скеледромі? Прийти, по суті, може практично. кожен. В принципе, если человек живет со спортом, его в жизни присутствует спорт и более-менее физически подготовлен, то как бы, милости просим. Мы здесь в будние дни каждый день с 16 и до 21.00, поэтому будь хто в принципі, може прийти. Головне, щоб було бажання. Прежні всього для цього потрібно бажання. Молоді спортсмени та туристи, члени Черкаської обласної федерації альпінізму та склелазіння, вважають, що той, хто побував у горах, надалі завжди відчуватиме потяг до них знову і знову. Чому мене постійно тягне в гори? В горах у людини яскраво виражений інстинкт виживання, почуття воз'єднання з природою. Мозок абсолютно вільний від думок. Є ти і є верхівка. Це твоя мета, повна концентрація. Ти точно знаєш, чого хочеш. Величні верховини гір так і манять від них не відірвати погляду. Вони кидають тобі виклик і нагадують, що ти трінний. Але найголовніше у прагненні йти в гори це атмосфера свободи. У горах немає категорії часу. Він зупиняється. Є тільки ти. Тільки тут і тільки зараз. У горах ти можеш знайти себе, пізнати свою людську сутність, відшукати її десь на дні душі, затиснену дріб'язковими буденними справами, що зробили нас рабами власного способу життя. Коли знаходишся понад хмарами, відчуваєш гармонію, спокій, розумієш, що ти не вічний і що ті пріоритети, які має суспільство, абсолютно не потрібні тобі для життя. Даєш вільним відгоніння за матеріальними благами від прагнення мати владу і гроші. Гори багато чого бачили. Вони вчать того, хто готовий вчитися, того, хто має на меті пізнати мудрість віків. Здесь вам не равнина, здесь климат віної. и тут лавина одна за одною. и здесь за камнепадом ревет камнепад, И можно свернуть, обрыв обогнуть, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. И можно свернуть, обрыв обогнуть, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. Кто здесь не бывал, кто не рисковал, тот сам себя не испытал. Пусть даже внизу он звезды хватал с небес. Внизу не встретишь, как не тянись, за всю свою счастливую жизнь. Десятые доли таких красоты чудес. Внизу не встретишь, как не тянись За всю свою счастливую жизнь Десятые доли таких красот и чудес Нет алых роз и траурных лент И не похож на монумент Тот камень, что покой тебе подарил Как вечным огнем сверкает днем Вершина изумрудным льдом Которую ты так и не покорил Как вечным огнем сверкает днем Вершина изумрудным льдом Которую ты так и не покорил и пусть говорят, да пусть говорят, но нет, никто не гибнет, зря Так лучше, чем от водки и отрастут. Другие придут, сменив уют на риск, И непомерный труд пройдут тобой непройденный маршрут. Другие придут, сменив уют на риск, И непомерный труд пройдут тобой непройденный маршрут. Отвесные стены, а ну не зевай, Ты здесь на весенье не уповай, В горах не ни камень, ни лед, ни скала. Надеемся только на крепость рук на руки друга и впиды крюк, И молимся, чтобы страховка не подвела. Надеемся только на крепость рук на руки друга и в крыю, крюк, И молимся, чтобы страховка не подвела. Мы рубим ступени, ни шагу назад, И от напряжения колени дрожат, И сердце готово к вершине бежать из груди. Весь мир на ладони, ты счастлив и нем, И только немного завидуешь тем другим, у которых вершины еще впереди. Весь мир на ладони, ти щаслив і нем, і тільки немного завідуєш тем другим, у которых вершини ще рік займатися підготовкою інших в Ячеславові дозволяє власний величезний досвід гірських походів, зокрема, і зимових. Іноді катаюсь на лижах, якщо говорити об этом, то. Раньше пробовал на сноуборде, ну, как-то не пошло у меня, если честно. Вот, больше так вот, как бы, на лыжах. А опыт по зимнему отдыху, ну, вот последнее мероприятие, это восхождение на Ужбу Северную, это в горах Кавказа, в грузинском, на грузинском Кавказе. Сколько 4,694, если так точно восхождение по маршруту 5b категория сложности значит, маршрут ледовый вот, восхождение достаточно такое как бы, тяжелое это вот опыт нам скажем так дался достаточно дорого но тем не менее восхождение удалось и как бы, цель достигнута по сути вот э Условия, конечно, были несколько суровые. Там температура до минус 40, то есть можно сразу себе представить, сколько нужно одежды и, и какой специальный. ну, кажется, Ну, да. Вот, то есть, ну ранее в принципе практически во всех горах, там неважно летом, зимой выше определенного пояса, там в разных районах по разному, всегда есть снег. То есть практически можно и летом попасть зимой. И есть вот такая как бы клятва альпиниста, когда люди там совершают восхождение, им потом они принимают присягу. То есть ну так бы, традиция такая вот. И в этой в этой клятве альпиниста есть такие слова. Как, э, обязуюсь каждое лето зимовать в горах. Поэтому, то есть э, неважно летом или зимой в горах всегда вот, э, есть снег. Вот, поэтому практически каждое мероприятие получается части зимним. Отже, одним із останніх досягнень президента Черкаської обласної федерації альпінізму В'ячеслава Полежайка є сходження разом із іншим спортсменом з України Михайлом Фоміним на одну з вершин Великого Кавказу Грузинського регіону Ужбу та встановлення прапору Черкас на одній із її вершин. Це восхожіння у нас завершалося в рамках проєкту Прапор Черкас на вершинах світу Це довгосрочний проект стартом прийняв в этом році. Вот за полгода уже проведено две экспедиции. Одна была вот в Гималае с целью присвоения безымянному пику имени Пик Черкасы. Вот. Экспедиция там удалась на две трети, так сказать. То есть мы там немного не дошли до вершины. Но как факт нам документ выдали о присвоении своей имени. Потому что две трети маршрута по сути пройдено. И то есть мы имеем как бы, право присвоить там свое имя. Вот. И вот вторая экспедиция это вот Грузия на, на Северную Жгу. Поэтому вот и дальнейшие наши мероприятия мы как бы уже так работаем по нашему проекту. Проект не только наш. Ми ініціатори підтримується он Сергієм Адаричеву. Із 2009 -го до 2012 -го років черкаськими альпіністами були здійснені сходження на гірські вершини Криму, Карпат, Кавказу, Паміру по маршрутах від першої найпростішої до шостої найскладнішої категорії. На всіх цих вершинах побував і прапор Черкас. Черкаські скелелази сходитимуть на гірські вершини у віддалених та малодосліджених районах світу. Надалі спортсмени планують підкорити підвищення Пакистану, Аргентини, Швейцарії, Таджикистану, Киргизстану, Непалу та інших держав. Гора Ужба зустрічала українських туристів не без сюрпризів. А от грузинський народ був більш привітним і пишався подвигом наших спортсменів. По прилету мы доехали до поселка Мазери. Это Сванете, район Грузии. Там мы переночевали у местного жителя, то есть, ну, у спасателя, собственно говоря, который нам обеспечивал э, такую поддержку э, в случае необходимости спас службы. Ну а затем у нас три дня подхода под стену. Э, под стеной у нас был размещен базовый лагерь, это на высоте 3000. Вот, где мы четыре дня пересидели непогоду все это время в три дня мы подходили ночевали то в палатках то в домиках пограничников потом значит четыре дня мы просиживали непогоду выкопав снежную пещеру предварительно вот. а затем мы стартанули вот на маршрут и на маршруте жили в палатках по, по питанию. Ну и, и так же самое обратное. То есть мы спустились, еще одну ночь переночевали в пещере и опять три дня спускались вниз. Ну а потом три дня жили уже у, у местного жителя у этого спасателя. Вот. Что э, по питанию, в принципе, питание минимальное на самом деле. Потому что, во-первых, э, в условиях высокогорья не все продукты усваиваются, и если там э, переедать, то, соответственно, потом тяжело передвигаться. Вот, ну и набирать много продуктов все-таки не хочется, потому что все это нести на себе. Все берется, самое легкое, если это гречка, то это не крупа, а хлопья, там, овсянка, ну и так далее. В принципе, все как дома. Вот, значит, ну, а обед перекусы, То есть это такие вот как бы, пакетики там, весом до 200 грамм, где там орехи, сухофрукты, там сникерс или гематоген. То есть это вот такой вот рацион альпиниста. С утра каша, вечером суп из э, сушеных э, овощей, которые, собственно говоря, сами сушим. Комплектуем такие вот пакетики, там 50 грамм сушеных овощей, с вот, которых потом получается 2-3 литра э, супа. А вот, э, что веселого было, нам э, откровенно говоря, очень понравилось, как нас приняли там. Во-первых, э, поначалу приняли очень добродушно тёртыми объятиями, и вот как бы, мы только пришли, нас сразу усадили за стол, сразу давай нас кормить своей, своими блюдами национальными, которые нам тоже очень понравились. вот Ну и потом по заключению восхождения, мы уже когда спустились, ну у нас такое впечатление создалось, что вся Сванетия и там с частью Грузии э, праздновала эту, так сказать, победу то есть там все нас встречали, знакомые, незнакомые, все там говорят, поздравляем, ребята, молодцы, там зимнее восхождение на Ужбу, это а, как бы серьезное мероприятие, серьезная заявка, и вы ее там выполнили, молодцы там. Уважение там большое к вам. Ну, в общем, так. Праздновало там все село. Проте и небезпек на шляху спортсменов было немало. Маршрут преимущественно ледовый. Соответственно, и снаряжение все больше приспособлено к льду. То есть, если, то есть мы лезли не, шли не пешком, а мы лезли по стене, по ледовым таким натечным как бы, сосулькам. Ну и опасных моментов. Зима – это большое количество снега, соответственно, повышенная лавина опасность. То есть тот участок маршрута, который нижний, мы старались пройти ночью, потому что там получается внизу как бы со всей стены как бы, есть такое понятие бутылочное горлышко вот, в которое со всей стены э, сыпятся там все лавины все камни весь лед все сыпается вот. ну и что это как правило все подморожено лавины сходят и лед сыпется и камни когда выходит солнце начинает все подогреваться оттаивать и сыпаться вот. Мы прошли этот участок ночью, слава Богу, и где-то к обеду как раз в то место сошел большой ледовый обвал, вот, который впоследствии э, похоронил наши лыжи. Мы вот под маршрут, мы подошли на лыжах под маршрут и там спрятали их за такой вот ледовой стеночкой, вот, в, общем, в надежде, что лавина туда не достанет. Но сошел такой обвал, что облако, от которого снежное закрыло все ущелье, на 5 километров вниз. Поэтому там и, и лыжи и достала бы все что вот это вот первый как бы такой опасный момент само по себе восхождение это уже риск и предельная внимательность предельная точность в своих движениях потому что есть есть цель есть напарник и есть второй напарник и все и жизнь другого зависит от первого поэтому вот это как бы сам по себе риск Погода испортилась, конечно, уже перед, перед самой вершиной. Мы три дня лезли, и вот начиная со второго дня, где-то с середины начала портиться погода. Так все хуже, хуже и хуже. И уже на вершине мы, наверное, в пик непогоды вылезли. То есть жуткий ветер, очень сильный мороз, очень плохая видимость. В общем, мы как-то в темноте нашли там место вытоптали площадку снежную там поставили палатку вот. утром проснулись посмотрели на ту площадку которую мы еще сделали там взяли за голову и текать вниз побыстрее таковых слава богу очень экстремальных моментов таких которые бы нас заставили там очень сильно задуматься слава богу не было оказался вдруг И не друг, и не враг, а так Если сразу не разберешь Плох он или хорош Парня в горы тени, рискни Не бросай одного его Пусть он в связке в одной с тобой Там поймешь, кто такой Если парень в горах не ах, Если сразу раскис и вник, Шаг ступил на ледник и снег, Оступился и в крик, Значит, рядом с тобой чужой, Ты его не брони, кони, Вверх таких не берут и тут про таких не пою Если лишь он не скулил, не ныл. Пусть он хмур был и зол, но шел. А когда ты упал со скал, Он стонал, но держал. Если шел он с тобой, как в бой, На вершине стоял хмельной, Значит, как на себя самого Положись на него. Если шел он с тобой, как бой, на вершине стоял хмельной, значит как на себя самого положить на него. Ну хотелось бы прежде всего э, пожелать всем э, не только жителям Черкас, вообще в принципе всем. Э, вдохновением в жизни, и чтобы жизнь протекала в такой вот в гармонии, чтобы человек, делая что-то в своей жизни, он получал от этого удовольствие и счастье. Потому что ну, ни для кого не секрет, очень большая часть населения ходит на работу просто потому, что нужно. То есть абсолютно ну, не вдохновляясь и не любя свою профессию. Вот. хотелось бы, чтобы просто у людей в жизни происходило все в гармонии, это есть вдохновение, ну и любви, конечно. Ну, у каждого он свой, на самом деле, у каждого он свой. И, ну, у меня лично девиз, э, все в жизни и в альпинизме зависит только от самого себя, по большому счету, вот, от того, как ты будешь себя вести. Вот. И главное вернуться. А робоча група програми Пілігрим бажає вам досягати нових висот, освоювати нові території та робити нові відкриття і в прямому сенсі, і в переносному. Ще більше цікавого про туризм та черкаських туристів дізнаєтеся у наступному випуску програми Пілігрим рівно за тиждень. Щасти вам!